Да, коллеги. Хорошо, хорошо. Okay. <связь> так, Ратмир рисует прямоугольник. Ратмир нарисует вот. прямоугольник. Вот, да? Молодец, сколько тут углов? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, так, соответственно, 7 сторон. Приба... Найди периметр этого прямоугольника, который ты нарисовал. Ой. У нас в сторон всего две у прямоугольника, которые нам дали. Как же ты и остальные найдешь? 7 на 2. А 7 ты где взял? <свист> Радмир, давай еще раз вернемся к условию задачи. Ты знаешь, как рисуется прямоугольник? Ну вот, сейчас. Ты книжку видел? Это прямоугольник. Нарисуй книжку, О. книжку нарисуй. Это книжка такая? Это, по-моему, папирус какой-то у тебя выше. Будь ласка, намалюй нам прямокутник. Во, вот книжечка, да? должина прямокутника остановить. Сколько нам сказали, должен? 24, да? А нам сказали, что 3 восьмых, ведь цей должен будет ширина. Uh, Типичай на цьому прямокутнику на своєму. Довжину 34. Та ширину о, 24. а І ширину 9. Радмірчик. Будь ласка, намалюй нормальний 24. Так, а 9 в тебе буде. Отділ. Ну, мавірно. Мабуть, мож... так. А можно оставить? Що? Можна встановити. Як ти вважаєш? Ти щось правильно зараз зробив чи ні? Я не знаю. Ні, я не знаю. А, будь ласка, завдання поверни, прочитай його сам. Якщо ти не розумієш, що таке прямокутник, то прочитай його. що Можливо, ти мені не, не віриш, що це прямокутник. Читай, довжина прямокутника. 24 сантиметри сантиметра становить і ті восьми довжини чому дорівнює периметр прикутника. прямокутника Прямокутника, да? так? Так. Тобі твоя задача зараз взяти листочок, намалювати прямокутник, підписати там нормальний прямокутник, широкий альбомний лист намалюй. Альбомний лист. Ты не знаешь, что таке альбомний лист? Ну, это лист альбома. Ліст альбома. Ти бачив, як він виглядає? Я не помню. Я принеси люблю... книгу, у тебе є книжка. Я зошит, в тебе є зошит. Ну, вроде есть. Принеси, только... з... принеси, будь ласка, зошит. Він Я у формі прямокутника в тебе зошит. Нет, он в формі квадрата. Квадрата? Ну, бывает, что в форме квадрата. Ну, вот он. Вот он, да? Вот. Это квадрат? Вот. Квадрат це коли всі сторони рівні. А в тебе я бачу, що не рівні сторони. В тебе одна сторона довше за, за іншу. Правильно? Можеш намалювати цей зошит в зменшеному варіанті. Що зробити? Намалювати Зошит у зменшеному варіанті. На, на, на нашому малюнку. Бо ти намалював дуже багато кутів. І воно зовсім не схоже на зошит. Це папірус якийсь. Древній Єгипетський. Давніє... <кхи> так, демонстрацію екрану. <кхи> Будь ласка, показуй демонстрацію екрану і малюй. Прямо кутник нам треба. Урок закінчується. Так, я мамі цей запис уроку покажу, як ти проводиш урок. Дуже негарно. Давай ми все ж таки щось намалюємо уже до задачі. Прямокутник намалювати не можемо. Так он что? Получается, Тимур тебя отвлекает. Ну давай Тимура сейчас на урок вызывай. Тимур, тебя иди у... на урок. Да. Тебя вызывает. Уже на бой. пять минут осталось. А, мне уже да. Нет. Тимур, э, слышишь? Ты его так как ты его постоянно отвлекаешь, что экзамен будешь сдавать вместо него. Он не умеет рисовать прямоугольник. Покажи Тимуру, как ты рисовал прямоугольник. Показывай. Сейчас. Покажи. Вот. Мне это, Мне это Тимур, ты увидел прямоугольник тут? Ну, нет. По форме блюлока. Это вообще за пятиугольник. Да, сложно сказать, это вообще-то рисунок какой-то наскальный. А как рисовать прямоугольник вообще? Как? Это с прямые углы должны быть, да? Почему он называется прямоугольник? Я ему уже тетрадь, говорю, тетрадь возьми. Тетрадь срисуй. Нарисуй, пожалуйста, сейчас нам прямоугольник. У тебя есть 30 секунд. Мы просто уже полчаса не можем нарисовать прямоугольник. И это, это нам ну, очень как-то альбомный лист в форме. Вот. Молодец. А шо... Молодец. Так. А теперь подпиши две стороны его. Одна сторона 24, вторая 9. Найди периметр этого прямоугольника. Нет, вот это 9. 9 соседняя должна быть. У прямоугольника противоположные стороны равны. 9. А противоположная тоже 24. И там 9. это, смотри, 24 на 2 и 9 на 2. Сколько будет 24 на 2? 48, 9 на 2. 18. Сколько будет? 48 плюс 18. 64. Молодец. Молодец. Но, но дело в том, что он сам не может понять, что делать. Он считает как калькулятор. А вот понять, что делать, он не может. Нарисовать прямоугольник. Он рисует на скальную живопись какую-то. Так. Все, молодец. А теперь сделаем еще раз: Нарисую еще раз прямоугольник. Еще раз рисуй прямоугольник. Стирай это все. И найдешь его периметр. Я тебе сейчас скажу, какие стороны ты будешь подписывать. Нарисуй красивый прямоугольник. Нарисуй, пожалуйста, красивый прямоугольник. Ну, сейчас, через 5 минут. Так, подпиши стороны 15 и 5. Соседние. Не противоположные, соседние. Это не квадрат. 15 и 5. И 5, да. Найди его периметр. Так, 2, 35, 10, 30 плюс 10, 40. 40. Молодец, все. Хорошо, все. Теперь можно считать, что занятие прошло недаром. Ну, тогда придется звать Ратмира, чтобы он тебе помогал, потому что он тебе... Если он тебе не помогает, он мешает. Тимура, точнее, звать, да? Угу. Нарисуешь такого кота? Нет. Чего? Ладненько, все. Ну, твой шедевр я, я наверное, сохраню себе.